Кашель у ребенка. Дети до 12-14 лет выражают через симптомы внутреннее состояние взрослых. И если, например, мама с папой ругаются, у них скандалы, но они продолжают свои отношения ради детей, ради ребенка, то ребенок это чувствует. Даже если они ругаются в соседней комнате, даже если, придя к ребенку, мама улыбается и, стиснув зубы, говорит: «У нас все хорошо, у меня все хорошо». Ребенок на ментальном уровне это считывает и начинает выражать это в виде симптома. Кашель всегда появляется там, где есть недосказанность. То есть мама хотела как-то выразить свои эмоции, сказать, но по каким-то причинам не смогла это сделать. То ли ей не позволили традиции, то ли ей не позволила ситуация, то ли ей не позволило общество, в котором она находилась. В какой-то причине она не смогла выразить то, что ей хотелось сказать. И вот эта вот недосказанность, она выражается в виде симптома у ребенка.